друзья! В этом видео вы узнаете, как правильно привлекать деньги в дом, что такое аффирмации, есть ли золотое правило привлечения денег, какие есть народные приметы по привлечению денег, что такое деньги по фэншую и как это, как выбрать правильный кошелек и хранить в нем деньги. А также, если вы досмотрите это видео до конца, то узнаете ритуал для привлечения денег за неделю. Итак, поехали! Как правильно привлекать деньги в дом? Начните делать это уже сейчас, чтобы приблизить нужный результат. Во-первых, избавьтесь от хлама. Старые предметы, вышедшая из строя техника, чашки и блюдца с отбитыми краями, одежда с пятнами и катышками, особенно рваная одежда, которая вообще считается испокон веков признаком бедности. Все это, складируясь в доме, блокирует новую финансовую энергетику. Избавляясь от хлама, вы создаете возможность для прихода в вашу жизнь чего-то нового. Специалисты по фэншуй советуют прежде всего избавиться от ненужных бумаг, старых журналов и каталогов, а также исписанных блокнотов. Вынося из дома бумагу, вы должны представлять, как ее место займут новые купюры. Далее, купите новый кошелек. Деньги придут, если вы заранее приготовите для них жилье. Не экономьте. Кошелек должен быть красивым, качественным, желательно сделанным из натуральной кожи. Сразу после приобретения положите в кошелек финансовый талисман фэншуй. Это 3 монеты из желтого металла, перевязанные красной нитью. Покупать кошелек желательно в период растущей луны, в среду или в четверг. Подумайте о том, сколько хотели бы вы зарабатывать в месяц, и напишите эту сумму на небольшом листе бумаги и обязательно положите ее в свой новый кошелек. А теперь популярные способы привлечения денег. Вы еще не подписались на наш канал? Подписывайся и поехали дальше. Есть множество методов, помогающих войти в денежный поток и улучшить свою жизнь. Выбирайте подходящий и начинайте действовать прямо сейчас. Самый популярный на сегодняшний день способ для привлечения денег – это аффирмации на деньги. Если не знаете, как привлечь удачу, то начните с финансовых аффирмаций. Аффирмации можно сочетать с любыми другими методами. Основная их цель – это создать определенный настрой, перепрограммировать свое подсознание, заставить себя поверить в то, что вы можете зарабатывать достаточно. Аффирмации представляют собой короткие высказывания, которые необходимо повторять ежедневно по 20-30 раз. Аффирмации должны быть достаточно короткими, в них не может быть частицы «не», как мы знаем, подсознание ее не воспринимает. И после произнесения фразы вы должны чувствовать прилив энергии, ваше настроение должно улучшаться. Перед тем, как приступать к чтению, представляйте себе, как держите деньги в руках или как они приходят на вашу банковскую карту. Также постарайтесь проникнуться ощущением радости, независимости, которые дают деньги, почувствовать их энергетику. Аффирмации лучше всего придумывать самостоятельно, но можно воспользоваться и готовыми. Например, такими как в нашем видео, которое называется «Программирование на деньги и привлечение богатства». Ссылочку я оставлю под этим видео. Это уже готовая программа аффирмаций, которую просто нужно проговаривать вслух или слушать. Делали мы ее специально для вас, так что пользуйтесь. Далее. Золотое правило привлечения денег. Для того, чтобы понять, как притянуть к себе деньги, нужно изучить особое правило. Залог успеха – это соблюдение золотого правила привлечения денег. Состоит оно в том, что деньги просто надо любить. Они приходят только к тем людям, которые не испытывают по отношению к ним негативных эмоций и предубеждений. Удивительно, но многие люди не любят деньги. И именно это мешает им стать успешными. И вот вам несколько правил, помогающих полюбить деньги. Думайте о деньгах только в позитивном ключе. Постарайтесь избавиться от мысли, что деньги – это зло, что они не приносят счастья, что бедным людям проще быть счастливыми. Ребят, это уже не модно. Избавляемся от этого. Научитесь визуализировать.
Представляете себе, что у вас много денег, что вы покупаете все, что хотите, путешествуете, тратите заработанное с удовольствием. Деньги ценны не сами по себе, они дарят возможности, которые делают человека более счастливым. Именно эта идея помогает привлечь нужную энергию. Третье. Проявляйте любовь к деньгам, аккуратно складывайте их в кошелек. Как бы банально это ни звучало, но разглаживайте мятые уголки, регулярно пересчитывайте. А теперь народные приметы по привлечению денег. Не знаете, как приманить деньги? Начните с использования народных примет. Удивительно, но они действительно работают, несмотря на то, что не одобряются церковью и вызывают насмешки у многих современных людей. Тем не менее, они работают. Итак, главные финансовые приметы. Считайте деньги полностью, вытаскивая их из кошелька или копилки. Не жалуйтесь никому, что у вас мало денег или вы недавно потратили последние. Особенно важно не затрагивать такие темы в беседах с незнакомцами. Они могут сглазить вас и даже наслать порчу, если вы верите в сглаз и порчу. Отдавайте деньги правой рукой, а принимайте левой. Не берите денег из рук незнакомцев. Пусть он положит их на стол. Многие люди обладают негативной энергетикой и могут передать ее вам одновременно с купюрами. Ни в коем случае не носите деньги в дырявом кошельке или кармане. Так вы рискуете потерять не только монеты и купюры, но и денежную энергетику. Ваш кошелек никогда не должен пустовать. В нем всегда должен находиться хотя бы пятак или рубль. Положите по одному пятаку в каждом углу вашей квартиры. Отдавайте деньги, взятые в долг, утром. Давать деньги в долг также надо в утреннее время. Не поднимайте мелкие деньги, особенно если они лежат на перекрестке. Такие монетки часто оставляют люди, которые практикуют черную магию. Конечно же, не свистите у себя дома. Так вы рискуете спустить деньги на ветер. И никогда не хвалитесь своими деньгами. Завистливые люди могут, опять же, сглазить вас, или вы просто можете себя переговорить, то есть нарушить денежный поток энергии внутри себя. А теперь, что же нам говорит фэн-шуй по привлечению денег? Вообще фэн-шуй – это древняя наука, исследующая тайные свойства окружающего пространства и энергии ци. Знания из фэн-шуй можно использовать для того, чтобы стать более успешным в финансовом плане. Хотите стать богаче, воспользовавшись секретами китайских мудрецов? Вот вам несколько простых советов для привлечения удачи. Во-первых, избавьтесь от хлама, находящегося в вашем доме. Как я говорила выше, хлам накапливает отрицательную энергию и не впускает в дом новую энергетику. В доме не должно быть протекающих кранов. Вместе с ними дом покидает денежная энергия. Сантехника, кстати, тоже не должна бежать. Если у вас есть графин с питьевой водой, старайтесь, чтобы рядом с ним всегда лежали несколько монет. Купите красный абажур для лампы. Красный цвет по фэн-шуй привлекает денежную энергию. Почаще проветривайте помещение. В Китае считается, что свежий воздух приносит финансовое благополучие. Купите денежное дерево или украсьте квартиру бонсай. Можете завести черепаху. В китайской философии это животное является олицетворением богатства. И, наконец, в вашем доме должно быть много света. Постарайтесь, чтобы не осталось ни одного темного угла. Свет улучшает энергетику дома и открывает путь для финансового потока. А теперь поговорим о том, как выбрать правильный кошелек. Привлечь удачу и деньги в свою жизнь поможет правильно выбранный кошелек. И выбирать его надо по определенным правилам. Во-первых, ни в коем случае не носите деньги в старом дырявом кошельке. Кошелек должен быть красивым и приятным на ощупь. Чем дороже кошелек, тем лучше, иначе он будет пропитанный энергией дешевизны, которая перекроет финансовый поток. Искусственные материалы плохо привлекают денежную энергию. Поэтому позаботьтесь о том, чтобы кошелек был выполнен из кожи или натуральной замши. Кошелек должен иметь оттенок земли. Это цвета коричневый, охристый или черный.
Сразу после покупки положите в кошелек монетку и не вынимайте ее до того момента, пока не приобретете новый. Положив монетку, закройте кошелек со словами «Умножай да храни». Если вам подарили кошелек, который вам не нравится, не пользуйтесь им ни в коем случае. Пользоваться подаренным кошельком можно только в том случае, если вы уверены, что даритель желает вам блага и не испытывает по отношению к вам зависти. Как хранить деньги правильно? Чтобы привлечь финансовую удачу, вы должны правильно хранить деньги. Они должны находиться в юго-восточном секторе вашего дома. Храните купюры в тщательно расправленном виде. Они не должны быть мятыми или скомканными. Желательно отвести для хранения денег специальный дорогой кошелек или держать их в симпатичной шкатулке из натуральных материалов. Например, кость или древесина. Кстати, туда же вы можете складывать и банковские карточки. Конечно, ни в коем случае не говорите никому о том, где именно лежат ваши деньги и какой суммой вы располагаете. Это может привести не только к краже, но и к тому, что вас могут сглазить, если вы верите в сглаз, либо перекрыть вам финансовый поток. Регулярно пересчитывайте деньги, берите их в руки, пребывая в хорошем настроении. Это помогает привлечь новую порцию финансовой энергетики. А сейчас, как и обещала, даю вам в конце видео денежный ритуал на удачу. Этот ритуал для привлечения денежной удачи следует проводить один раз в неделю, желательно по понедельникам перед рабочим днем. Что нужно сделать? Накануне вечером возьмите серебряную монету и положите ее в стакан с чистой водой. Придется поискать, друзья, серебряную монетку. Стакан поставьте на подоконник и, опуская монету в воду, скажите заговор. Деньги в дом, счастье в дом. Все мое ко мне, чужого не возьму. Утром сразу после пробуждения отпейте один глоток воды, остальную используйте для умывания. Серебряную монету положите в кошелек и носите с собой в течение всей недели, не разменивая и не тратя в магазине. В воскресенье или в субботу монетку вы должны отдать в качестве милостыни, и только тогда, то есть получается через неделю, финансовый поток на вас обрушится. Ну а на этом все. Друзья, пишите свои комментарии, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Финансового вам благополучия, добра, любви и много-много денег.